мы сегодня здесь для того, чтобы фиксировать помощь японского правительства, которое она указывает для Украины. В рамках договора по программе зеленых инвестиций по второму этапу этой программы мы сегодня формально фиксируем и завершаем этап передачи со стороны японского правительства для Украины 348 мм. автомобилей Toyota Prius которые являются гибридными машинами в рамках зеленой программы, пришедшими на смену наших старых УАЗиков и э, ВАЗов. Так случилось, что передача этой партии машин э, идет одновременно с э, процессом реформирования украинской милиции. Сегодня в парламенте мной будет представлен пакет законов. Э, про национальную полицию, про реформу Министерства внутренних дел. И, надеюсь, в ближайшие э, две недели парламент рассмотрит и примет эти законы. И тогда те автомобили, которые мы сегодня с японскими коллегами э, передаем э, в Министерство внутренних дел, будут служить э, в новом качестве украинской милиции, национальной полиции Украины. Эти автомобили э, предполагаются для Киевской патрульной службы, а также для э, Одесской патрульной службы. Впереди у нас Львов и Харьков. И что достаточно важное, о чем мы имели сегодня беседу с господином послом сейчас на переговорах, это далеко не последняя наша совместная акция. И полагаю, что это наше сотрудничество будет иметь развитие и продолжение. Мы договорились провести еще одну рабочую встречу с премьер-министром Украины Арсением Яценюком для того, чтобы количество автомобилей на этой площадке было гораздо длиннее. Уровень нашей дружбы и поддержки реформ со стороны Японии мощнее. И процесс реформы сдвигался очень в более быстром темпе. Я благодарю присутствующих здесь представителей двух японских корпораций. Это Toyota и Sumitomo за поддержку и помощь в реализации этого проекта.